Более громкое дело, это первое дело, это было дело Сичи, так называемое, о котором мы уже говорили. Потом батальон Айдар правый сектор. И вот это последнее дело, так называемое дело Торнадо. Я хочу сказать, что все эти дела, по сути, они между собой очень похожи. Похожи ничем. Тем, что обычно инкриминируют то, что было создано так называемая преступная организация. Что по Сечи у нас идет, банда так называемая, что по Торнадо. У нас идет организация злочинного угруппования. То есть вот эти вот добровольческие батальоны, которые были созданы, и которые были созданы именно из патриотов, это не простые люди шли в добровольческие батальоны. Почему они так и называются, добровольческие батальоны? Там шли именно те люди, которые желали защищать свою родину желали выполнять свой долг проще всего назначить есть подразделение командир под подразделение у нас организатор все остальные исполнительные если там есть замполит или начальник штаба это так называемый подстрекатель все пожалуйста 28 статья уголовного кодекса чистая не надо даже выдумывать что-то но, но самое интересное с чем мы столкнулись э, из практики то что э, практически одинаковые предъявляются подозрения, что нашим ребятам, добровольцам, что сепаратистам, которые вместе с ними находятся, допустим, вот у нас есть ребята, которые находятся в Мариупольском СИЗО. И вот это движение в отношении наших добровольцев и движение по устранению так называемых банформирований на территории ДНР и ЛНР прошли практически одновременно. То есть вы прекрасно видели, что устранялись там банды Казачковы и все остальное, устранялись там, по всей вероятности, спецподразделениями Российской Федерации. Но, тем не менее, эти, эти два движения прошли, пошли параллельно. Э, на что я хотел бы обратить внимание. Даже если кто-либо из тех людей, которым вручено на сегодняшний день подозрение, совершал какие-либо какие противоправные действия, презумпции невиновности, у нас никто не отменял. Это первое. Второе. Никому не дано право применять пытки и жестокое обращение с людьми. Мы уже говорили на примере дела Сечи. Есть у нас такой подзащитный коневец, которого с помощью подачи жалобы в Европейский суд по, по, по правам человека нам все-таки удалось изменить меру пресечения. Он получил ранение во время выполнения своего долга как доброволец и лежал с раненой рукой. И в связи с тем, что он провел больше, практически два месяца он провел на СИЗО, на сегодняшний момент у него кисть не работает. То есть на лицо то, что он может лишиться жизненно важного органа руки. Зачем это было делать? Неужели нельзя, нельзя было без европейского суда избрать нормальную меру посещения, чтобы человек находился на лечении?